Сергея, специалиста по высоконагруженным системам IT 2.0. Тема доклада – профилирование и оптимизация фреймворков высоконагруженных систем на примере данных фреймворков. я э, говорила по поводу 19 мая, пока там настроится все. Повторяю, 19 мая будет семинар по продвижению товаров и услуг. Э, компания Промода совместно... Я рад вас приветствовать сегодня. Я представляю сегодня компанию IT2.0, и тема моего доклада будет посвящена оптимизации работы PHP-приложений, написанных на Zen Framework. Касаясь степени быстродействия различных популярных фреймворков, следует отметить, что Zend не является самым быстродействующим, но так как проект был взят за основу готовый и стояла задача оптимизировать его ну, всеми доступными средствами. Вот. Что, какими, какими путями мы пошли для того, чтобы достичь каких-то результатов. В качестве средств мы использовали xdebug для того, чтобы свободно отлаживать PHP скрипты на сервере, получать отчеты о, ну, временные отчеты о скорости выполнения сценария. И потом с помощью специальных программ, в качестве которой используя упрощенную версию KCashGrind, WinCashGrind, мы посмотри, свободно смогли прочитать тайминг выполнения сценария. Также Касаясь MySQL части, следует отметить, что было выполнено логирование медленных и медленных запросов и запросов, в которых участвуют таблицы с непроиндексированными полями и с соответствием выведения в отчет. То есть для того, чтобы проанализировать и посмотреть, просмотреть, что же мы упустили или что было упущено от с части MySQL. Еще отмечу удобное удобную, ну, приложение к Firefox. Есть такое, есть такое приложение FirePHP, которое позволяет непосредственно в процессе работы Firefox а отследить, какие запросы были проделаны в процессе работы приложения. И это немного облегчает работу и отладку. Вот. Это касательно средств, которые были использованы. Так, теперь мы подойдем к самой оптимизации. В общем, то В основном, ну, нет. Мы разделили условно, условно процесс оптимизации на то, что можно выполнить на сервере, на самом сервере, и то, что можно сделать с приложением. С серверной части здесь не так много можно осуществить, но я выделю вот два момента. Это опять же индексирование полей MySQL, которые, ну, которые были, которые следует выполнить, исходя из того отчета, который нам был сформирован. И это кэширование PHP скриптов, преобразованных в байткод в памяти. То есть, а для этого, вот я отмечу, есть несколько средств. Это APC, альтернатив PHP кэшер, и и Xcache. Для нашего проекта мы использовали акселератор. Ну, по сути, не имеет значения, что будет использоваться. Вот так как мы достигли в итоге каких-то результатов, которые нас устраивали, то на этом мы остановились. По поводу экстрагратора я отмечу некоторые его удобства. Это возможность просмотреть статистику по закашированным скриптам. То есть мы можем свободно, свободно анализировать, хватает ли нам памяти выделенной под кэш или не хватает. Если, допустим, что-то не так и слишком много скриптов было закашировано, и память уже на исходе, которая была выделена, то естественно нужно нужно увеличить объем памяти, который ну, предназначается для кэшера. Теперь вот эта более важная часть, это оптимизация на уровне приложения. У Zend Framework есть свой собственный, свой, свое собственное средство, это Zend Cache, которое позволит нам кэшировать выводимые данные и хранить. Хранить его либо либо в памяти с использованием сервера МКэш, либо в виде, в виде файлов на диске. То есть оба эти способа подходят. Можно использовать любой, но в зависимости от условий, которые нам даются. То есть лучше сэкономить бывает память и что-то разместить на диске. При этом абсолютно не... не... Ну, не... Ну, быстродействие, при этом может довольно-таки оставаться на уровне. При, допустим, в том же варианте кэширования в паме. Что мы будем кэшировать? Мы будем кэшировать, во-первых, кэшировать структуру таблицы. Для чего это нужно? Zen Framework построен таким образом, что при обращении к информации в базе данных он постоянно запрашивает структуру, то есть из каких колонок состоит таблица, и тому подобное. И вот на этот запрос уходит порой до 80% времени всего запроса. Чтобы этого избежать и ускорить время выполнения запроса, мы эту таблицы, таблиц закэшируем. Все это делается очень просто. Буквально там добавлением нескольких строк кода и указыванием конкретно места расположения кэша. Вот. С этим мы разобрались. И, собственно, для чего еще? Кэширование самой информации, то есть итогов выполнения PHP скриптов. Так как каждый раз мы обращаемся и получаем ну, в, разных, в разных случаях практически одинаковые результаты. Ну, я сейчас так сказал. Допустим, у нас есть шаблон, который для всех пользователей выглядит пусть одинаково. И для того, чтобы его сформировать, него все не обязательно каждый раз выполнять определенные php скрипты. Вот для этого мы выделяем, то есть проходимся по всему коду, выделяем места, анализируем. И, естественно, решаем, что же нам поместить в Gatch. Касаясь особенностей Zen Framework, выделю, что он состоит из множества классов, и которые распределены по многим файлам. Это немного неудобно, так как для, для включения какого-либо класса в проект, в работающий проект, нужно его, естественно, найти на диске, и включить. На это уходит довольно-таки много времени, потому что в Zen Framework используется ну, повсеместно, там используется автозагрузка классов, то есть без предварительного включения файлов, собственно, с класса. Для вот. И здесь есть одно интересное решение. Это так называемое объединение всех используемых классов в один файл. Так, еще я хочу сказать, что условно мы тоже разделили все классы, которые есть в проекте, на два типа. Это файлы ну, классы самого Zenda и, собственно, те классы, которые мы сами написали, ну, то есть пользовательские классы. Для чего это нужно, я скажу немножко позже. Ну, вот теперь стоит задача, как же, собственно, это все объединить? Вот эти вот все взять, каждый файл прочитать и слить какую-то какой-то отдельный файл. Для этого, для этого мы напишем функцию, которую мы, мы м -м, прицепим к обработчику события, которое вызывается при попытке обращения, при, созда при попытке создания нового класса. Так называемый автолот. Вот. В него передается в эту функцию имя класса, имя класса. Которое, по которому потом в дальнейшем идет поиск по папкам файла месторасположения и соответственно его включение. Вот. Особенностью работы функции является то, что выполняется накопительная сборка всех классов в один файл. То есть если мы уже определили, вот, включили, включили несколько там классов в этот файл и он загрузился в начале работы приложения, то повторно файлы не будут уже записываться в вот этот кэш. И здесь тоже стоит отметить то, что сам Zen по себе как бы является фреймворком и доработкам и переделкам подвергаться он не будет. Поэтому мы разделили вот эти два ну, ну, файл с множеством классов на два, то есть это и непосредственно куча файлов Zend и куча наших моделей, которые также выполнялись в процессе работы приложения. Вот. Касательно этого сейчас. Здесь, наверное, больше добавить нечего. Кратко по диаграмме, как как это работает в процессе выполнения, когда мы, ну, то есть подключаются все новые и новые классы, они добавляются в очередь, в зависимости от своего типа, либо, то есть либо это z-новый класс, либо класс наш уже. И в конце, в конце работы приложения, вызывается функция, эта же функция, но с пустым аргументом. И по этому признаку мы можем определить уже, что же это классы, что за новые классы были вызваны и их же за, за кэшировать, так сказать. Почему это нужно? То есть почему мы сливаем? Вернусь к моменту, что мы использовали акселератор для кэширования байтвода на сервере. Так вот, основным плюсом является то, что и акселератор работает с одним файлом, но много лучше, чем с многим. И поэтому из этого мы, так сказать, достигли большего прироста производительности. Ну, вот так, на, при данных условиях. И я хочу еще коснуться моментов самого Zend и рассказать, что есть несколько мест, которые ну, для нашей ситуации можно также отрефакторить и переделать, которые являются либо слишком медленными, что нам недопустимо, или, или эти места как бы можно упростить без, без значительных потерь для, ну, для работы всего приложения. первое место это загрузка файла конфигурации. Так как он постоянно при каждом обращении к скрипту загружается с диска, но это вовсе нам не нужно, потому что он так часто не меняется, то есть способ закрешировать его в сессии для конкретного пользователя. Вот, поэтому те строки кода, которые здесь отмечены в красном, были добавлены в функцию создания, создания приложения. И они выполняют именно кэширование, так сказать, скажем так, кэширование подготовленного конфига для Zend в сессии. И это достаточно, достаточно ну, прилично ускоряет вот именно вот эту вот функцию. Где-то раз в 20, ну, около, около того, конкретные цифры говорить не буду. Вот касательно этого момента. Еще есть, еще есть важный момент. В проекте была использована модульная структура. Это подразумевает то, что в качестве ресурсов ну, так сказать, мест, откуда загружаются модули, классы. Ну, нет, подождите, секундочку. Я начну, наверное, с того, что модули сами по себе как бы представляют отдельные, вот, отдельные сущности. И для того, чтобы как-то можно было обратиться к классам отдельного модуля, в, в начале инициализации приложения все пути, по которым лежат вот, классы, они, так сказать, узнают. Но для этого, для этого вовсе нам не нужно перебирать эти классы, что и происходит. И причем это происходит каждый раз при обращении. Для того, чтобы не потерять вот эти пути, мы добавляем просто функции инициализации приложения те ресурсы, из которых мы потенциально можем вызывать другие классы. А особенность вот этой переделки – это то, что если мы обращаемся к данному модулю, допустим, и мы используем только лишь класс этого модуля, то мы отсекаем все остальные модули, и по ним поиск классов уже не осуществляется. Это ускоряет работу вот ровно по количеству используемых модулей. Допустим, если их там 10, то работа этого участка ускорится в 10 раз. Вот. Касательно этого момента. И нашелся еще один достаточно тяжелый участок кода, в котором, собственно, результат был очевиден. Это всего лишь был путь к папке с шаблонами. Но для того, чтобы его получить, выполнялась ну, достаточно громоздкая функция, которая занимала достаточно много времени. Так как проект был фиксированный, и модульная структура была определена, просто вот, этот, вот эта функция была закомментирована, и вместо нее были вписаны строки которые явно показывают нам место расположения классов, ну, так сказать, шаблонов с классов. Собственно, к чему это все привело? Так задача стояла сделать приблизительно двукратное ускорение работы приложения, чего мы, собственно, и добились. Вот на этой диаграмме можем наблюдать, как влияет на скорость работы приложения различные этапы. То есть включение экселератора дало нам прирост. Ну не скажу, что значительный, но все-таки дало. Допустим, было 48 запросов в секунду, а стало уже 57, что достаточно неплохо. Причем учитывая, что железо не меняется, это все на одном сервере используется, то есть проводится. А вот объединение классов в один уже дало, дало достаточно приличный прирост, и мы можем видеть, что количество запросов возросло до 85. Часть, которая, время, которое было уделено оптимизации вручную, также дало просто, просто больше можно было еще какие-то искать узкие места. Но дальше мы не стали это делать, потому что задача была уже достигнута. В итоге мы получили Вместо 48 запросов в секунду, ну, почти да, в два раза, где-то 98 запросов в секунду. Тестирование проводилось на, сервере, на тестовом сервере с четырьмя потоками и с четырьмя гигабайтами оперативной памяти. Здесь, думаю, отметить больше нечего. видимо, видимо, я сказал все, что хотел сказать. Поэтому сейчас я могу выслушать ваши вопросы. Ну, вопрос. Да. Там вначале вот. была табличка производительности фреймворка, а откуда она источник? Это, ну, я не скажу, что это там абсолютные показатели, это относительная статистика, которая была взята там с разных сайтов и усреднена просто. Просто такое ощущение, что там перемешано абсолютно все, ну, я первый раз слышу, что Y, y и кодыгнита в голом виде медленнее, чем Z. В два раза. Медленнее. Там, Z, там Y, y То и сам, сам тормознутый был. А, а это сколько запросов? Я все-таки не совсем понял, зачем вы объединили все файлы. И я отмечал, что и акселератор, который вот, расширение для Apache, оно намного лучше работает с одним файлом, чем с кучей каких-то файлов. А вы не пробовали сначала с эндоптимайзером просто пройтись? Фу. и ничего больше не трогать. Мы не пробовали, но мы использовали лишь те, то есть, те средства, которые использовали. И достигли конкретного результата. Мне просто стало интересно, это настолько имеет смысл такое делать. Еще вопрос. А как вы теперь с диплоем поступаете? С чем, с чем? Ну, у вас все, все все абсолютно классы в одном файле. Соответственно, как-то надо на продакшен это вылить. А работаете же вы явно не с одним файлом, когда код пишете? Правильно, верно. Поэтому поэтому было разделение на классы Zenda и, собственно, наши модели. Так ваши тоже -то, в одном файле? Да, да, я здесь пропустил, к сожалению. Вот хорошо, что вы задали этот вопрос. Я отмечу особенность работы функции. Это, ну, я уже отмечал, автонакопление, то есть накопительная сборка. То есть мы можем этот файл с кэшем просто удалить и все. И потом снова походить по страницам, и он вот сам автоматически наполнится. Mm -hmm. yes. Еще там по поводу переписывания конфига в сессию. Это вообще какой прирост дало в реальности? В реальности я не скажу, что ну, большой, но это где-то около там, 5 запросов в секунду. Если я просто что тоже файлики лежит. Файл. Да, но на, на обработку вот, с файла конфига, то есть мы нужно распарсить, посмотреть какие переменные, на это уходит много времени, поэтому предпочтительнее было такой вариант. Спасибо. Еще вопросы? Да, можно немножко поподробнее, как на анализ скорости был. То есть это был один запрос, это человек проходил или какая-то автоматизированная? Убедитель. Да, использовалась автоматизированная система. Тестирование проводилось с помощью Apache JMeter. Это ну, хорошая система, так как она позволяет простимулировать те действия, которые выполняет пользователь на сервере. То есть, в принципе, все сводится к тому, что мы заходим на сервер и лазим просто по страницам. А Apache Meter записывает лод, и потом мы можем запустить сколько угодно потоков этого. этого. А было запущено несколько потоков? Конечно. Нет, тут было запущено ну, для разных для разных вариантов. Там 100, 200, 300, до 1000 было. Спасибо. А последнюю скажу, Там будет? Спасибо за внимание. Нет. И был оптимизм, применен. Почему обычная оптимизация с первой не она была? Потому что как бы установить тот же или использовать акселератор. Это намного быстрее. сначала речь. дешевым путем, да? Решение? Ну, то есть, естественно, нужно попробовать сначала то, что проще всего. Ну, пришлось все равно к ручной вернуться. пришлось. Не, менее. не спорю. Просто какая была диаграмма, если первая сделать было ручную, а потом по ней акселератор. Ну, основной прирост все-таки дало накопление классов и кэширование. Да. Может, Может, по да? То есть, чем занимается, это, не в бинарный. Ну подробности нам, собственно, и не важны. Важно то, что он позволяет выполнять кэширование то есть разгрузить диск от обращения к файлам, которые мы закашировали в памяти. Он уже ту часть кода, которая скомпилирована, он первый, первый, этап кода компиляции убирает полностью. То есть при обращении к приложению оно не собирается заново. На диске лежат обычные пешки файлы. Да. Еще вопрос. Вот эти вот попугаи, они до какой степени измерялись? Ну, то есть там 48 запросов в секунду, а потом сервер лег или как? Тут зависит от числа параллельно запущенных потоков. То есть, ну, конечно, был предел, при котором вот эта пропускная способность уже начала падать. Но то есть 48 запросов в секунду — это просто 48 запросов к серверу какому-то скрипту имеется в виду? И все, и мы умерли, да? Нет, это секунду. Порога, порога сечения имею в виду, что такое? Ну, то, то есть у вас там сервер сначала держал 48 запросов в секунду, в конце начал держать там 90, извините, не вижу сколько. А, как, каким было условие, что вот сейчас он держит, а дальше уже 49 и все, не держит? Немножко такой вариант. Ну как вот считалось? Что в влажно, даже не он не живой, тут сложнее все. Там, там плавный график, то есть нарастание, и потом при увеличении дальнейшего количества просто он постепенно падает, падает, падает. Я как бы эту развивать не буду, тут. сложнее все. <связь> то есть до определенной скорости времени отклика считалось, да? Так сказать, это максимально, то есть максимальная скорость, которая была достигнута. Вот взяли мы там 200-300-500 пользователей при 500 ну, допустим, уже медленнее, чем при 300. То есть мы взяли за основу число, которое было при 300 пользователя одновременно. Ну что такое медленнее? Я вот имею в виду критерии оценки конечной, когда все". все, дальше мы не идем. Ну там можно... Страница отдается за секунду или там, я не знаю, что... До двух секунд. То есть просто лимит был 2 секунды, да, До если 2 дальше 2 все. Да, да. да спасибо. Еще вопросы? Ну что ж, видимо, тогда я завершаю свое выступление. Спасибо всем за внимание. Спасибо.